Жители Тараза жалуются на едкий дым, который окутывает город по утрам. Из-за него, уверяют люди, становится тяжело дышать и появляется першение в горле. Густую дымку на окраине горожане наблюдали сегодня утром. Говорят, это похоже на туман, однако от него режет глаза, болит голова и постоянно хочется кашлять. На место тут же выехали экологи и выяснили, это был выброс с завода минеральных удобрений. Предприятие находится в 6 километрах от Тараза. Сейчас специалисты выясняют, что попало в атмосферу и было ли там превышение вредных веществ. Оказалось, люди не впервые жалуются на загазованность от предприятия. Там уже 2 недели идет проверка. В конце прошлого года за аналогичную дымку завод оштрафовали почти на 10 миллионов тенге. На сегодняшний день с 23 апреля по 18 мая Департаментом экологии назначена уже проверка на соответствие требованиям экологического законодательства в отношении минерального удобрения токосфосфат, и по результатам которого мы уже будем сообщать дополнительно.